Всем привет! С вами зеленый маг и красный маг. И сегодня мы снимаем самый невкусный напиток. Мы будем делать его. Так, сейчас мы отставим то, что нам не надо. Да, это будет соль, кола, шипучка и, и все. Да. Ну вы сами и кусок, А где кусок льда? А кусок, кусок льда мы отменяем. Или потом положим? Ну, потом положим, наверное. Где кусок земли? Ну могу, где красный. Ну, ты сам понимаешь. Это да. красный мой тюрьмой да? Да, да, да. да. Угу. Так, И надо зелёный красный, зел... ну, подлить. И Ой, зел... И зеленый там капли, да? А, ёпты! Люди, Прости. люди, люди, там Прости. подставка простите, свалилась, подставка свалилась. Да, простите за это, но... Мы не виноваты. Да. В следующем видео подставка не свалится. Да, кстати, мы, возможно, скоро сделаем примерно через две недели обзор на самолет красного ниндзя. Да, возможно. Сейчас мы добавим туда яблочные шипучки. Да, вот такая вот. Купили за 3 рубля. Ну, как бы в некоторых странах она не за 3 рубля. Подожди. В некоторых она за 50 копеек. За Сейчас я принесу ножницы, это будет проще. Ну, ладно. Я пока поразговариваю с ними. Пойду? Привет. Против. Любите красного и зеленого ниндзя. И золотого. Ну, золотой это и есть зеленый. Привет. Казла. Зеленый мак. Да хватит уже. Ну надо, тут они мое имя знали. Ну а это неужели. По описанию. По какому? Ну, там, короче, когда заходишь на наше видео, написано. Красный маказема. Да. А кто красный а кто зеленый? Ты помнишь, как нас в школе в этих костюмах ниндзя путали, где красные, ну где ты, где я помнишь? Да, мы еще в школе учимся. Угу. Это нормально. Мы да. ютуберы, школьники, ютуберы. Да, но сейчас у нас каникулы. Это... Кстати, любите школу. Нет, не любите школу. Ну, некоторые любите. Да. А то, если вы будете ее любить, вам там, вы станете умными и сможете сами сделать собственный канал. Как мы? Только мы неправильно его сделали. Да. Даже нормально. Кстати, если вам да, нравится не... музычка, которую мы подставим, да, мне, пожалуйста, я тут быстренько отрежу. Если вам на... понравится музычка, которую мы... Кстати, лайк за музычку. Да. И в прошлый раз лайк за музычку. Да. Прошлый лайк сама тоже был лайк. Ой, была музычка. Так. Скоро мы будем все это уже пробовать. Дальше, смотрите, как что получилось. Блин. О. Надеюсь, вы увидели. Вот, что красный мак или как тут все тему. Ну и немножко на мусор... на мусорию. Ого! <свят> смотрите, как оно растворяется в да. поле. Круто. Зеленый мак да, с красным магу все размешать? Так, еще соль. Да. Мы делаем самый обязательный напиток мира. Ага. Наверное, он такой же, как у Брайна будет потом. Да, если вы смотрели Брайна. Но мы за ним не повторяем, мы делаем свои видео. Да. у него там... Ну, кстати, Брайн хороший ютубер. Да. И смешно. Соли. Если вам будет, если вам понравится это видео, пишите нам в комментариях, что нам в следующий раз делать. Да, мы это уже в каждом видео почти говорим. Да, но и нам никто ним... не пишет почему-то. Угу. Подождите. Ой, ёптель моптель. Да, да, и да. красного мага тут целая помойка уже. Да, у зеленого то же самое. Ладно, и на три мы начнем пить. Подождите, а. надо еще размешать, чтобы соль э, была нормальная. И раз, и два, и раз, два. три. патрик, что ты здесь делаешь? Не, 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 не рассказывай. Кстати, цель так, чтобы лицо было видно вот здесь, рядом со мной. Приветики, привет. Если вы вы... Любите красного и зеленого ниндзя и красного и зеленого мага. Не любите нас. Значит, раз, лень. два, три. Не, давай я начну. Раз, два, три. Норм. Нормальный напиток. Блин, мы хотели сделать ужасный напиток, получился нормальный. Блин. Реально ужасный. Когда в горло попадает ужас. Так, давай, все за раз. Все за раз. Раз, два, три. Я почти зуб сломал. Точ это была какая-то кислота. Да. Ну, ну, не очень. Ты хочешь еще такой напиток? Да. Что, еще сделаем из моей колы? да, наша кола. Да. Ладно, люди. Я не, мы не знаем даже, что показать. Видео получилось довольно коротким. Давайте мы, мы сделаем обзор на... Или споем песенку. Помнишь? Вот так? Вся победа. Ну да, я Простите, простите, что я так делаю. но это... победа достанется мне. Пусть джедаи сгорают в огне. Он слышал он в звездных войнах и теперь поет при вас. Да. но а нельзя? Пишите в комментариях что того, ну, это то есть без него именно. Надо нам делать на него обзор. Еще один. Да. Могу показать вам мою комнату. Потому что мы иногда снимаем в доме классного мага и в моей комнате. Есть. Давай сделаем обзор на тот самолетик какой. Ну ладно, давай. Или нет? Ну, Давай. Покажем вам, что так у меня был такой. Подождите, мы уберем тут все. Он может летать, да? То, ну давай, он не летал. Все. Классно. Так, люди, мы запустим, кстати, красный мак. Возьми, пожалуйста, камеру, чтобы люди видели, как он полетит. Он полетит плохо, а, а потом зеленый мак возьмет камеру и красный мак его запустит. Так, твое лицо видно. Спасибо. Ладно. Если вам понравился полет этого самолета, когда он полетит, ставьте лайк. Ладно, давай ты уже его запускай. А подожди, тут надо, раскрутить эту штуку. М на это уйдет три часа. Поставь на паузу. И все, наша пауза закончилась, правда, она коротенькая. Какая коротенькая. Тут три часа прошло. Ну да, три да. часа прошло реально реального времени. А у вас это как наше видео для вас, как три минуты. И раз, и два, запускай. <coughs> Короче, вон минут, там у нас полетел непонятно куда. А вот пропеллер крутится. Да, прикольно Ладно, Ладно и... Нет. Ну что, можем еще вам показать? Видео получилось довольно коротким. Сейчас посмотрим, сколько. 7 минут. Это уже много. Привет. За мной камера следит. Следит. Ты уже достал. Ладно, если хотите посмотреть, вот моя комната такая. Зеленого мага. Такая прост... хорошенькая комнатка. У красного мага тоже. Нормально. Да, у красного мага прикольная комнатка. А здесь а, я выращиваю.